Но в общем-то сказать, что первая 10-минутка не получилась. Наверное, все-таки еще какой-то страх присутствует у игроков. Нет еще той уверенности, которая у них должна быть. Ну, а по ходу игры они все-таки показали, что все-таки они не только... Ну и сплоченная команда, не только могут где-то характер проявить, но еще сплоченная команда, то, что порадовало. Ну, команда Тимскуфа, это, я даже мне тяжело сказать, потому что на протяжении многих лет эта команда готовит игроков и в молодежные, и в То есть эта команда уже с традициями, и выиграть у нее дома, это, конечно, для нас большая радость. Я считаю, что каждый игрок, у него есть свой шанс в спорте, в тренировках, в играх. И то есть сегодня она сборница, завтра, может быть, и я буду сборница. Так всегда бывает. Доказывай, показывай свою игру, и ты будешь лучше. А Говорить, что тот игрок сильный и нам будет тяжело, это не для меня. У нас любительская команда, у нас многие девушки работают и приходят на вечерние тренировки. Но так сложилось, что не было финансирования, они нашли хорошую работу, и они работают. Многие есть, есть студентки, есть те, которые закончили. То есть вот так вот, некоторые приходят вечером, некоторые утром и вечером, чтобы расти и совершенствоваться. Конечно, здесь... Нельзя сравнить индивидуальное мастерство игроков сборной, национальной и командной. То есть есть много работы, которая и в техническом, и в тактическом, и во всех планах. Поэтому... Совсем по-разному. Очень верю, да. Я только я, я не то что верю, мне прямо хочется. Вот они сегодня так обрадовались, мне это очень приятно, что они сами в это поверили. Мы только всегда едем с целью только выиграть, только победа нам нужна, больше ничего. Лично я уже 8 лет занимаюсь и девочки с команды, ну практически тоже столько времени. Но нравится эта игра, мы не знаю, мы больны, наверное, баскетболом. Мы не со всеми командами встречались, но я думаю, что в этом чемпионате все сильные команды. Вот Регина Баскет, мы им проиграли первую игру, Динамо проиграли. Ну и работали над ошибками. И сейчас вот Тимсков тоже очень хорошая команда. Они борются, девочки всегда тоже целеустремленные, настроены на победу, на защиту. Тяжело было, конечно, но мы выигрываем. Стараемся. Наверное, боевой дух какой-то. Девочки все друг за друга, тренер, поддержка. Вот это, наверное, вот это самое главное. Очень рано расслабились. Хороший старт. Вот. И уже лавочка вышла. Я говорила о том, что лавочка должна выйти и усилить игру. А получается, что все-таки еще не умеет настраиваться. Ну, ничего, будем разбирать, смотреть. Ни в коем случае. Но, видать, получилось, что девочки все-таки не должным образом настроились. Я говорила о том, что команда набирает от матча к матчу, они ну, действительно прогрессируют, они еще не сыграны. Я об этом говорила, мы разбирали, смотрели, но, видать, не до конца, не услышали, не так, наверное, говорила. То есть ну, разбирать, сделаем выводы и будем идти дальше. Упрекнуть, наверное, в том, что не боролись. Да нет, так вот, чтобы, ну, вроде старались и все. Видите, не хватает нам все-таки, вот Маша выбывает, да, центровой, ну, как бы как основной пятый номер, да, и уже немножко у нас начинается игра по-другому. Вот, наверное, нам немножко ее не хватило. Сейчас, если говорить о том, что что-то там помешало, конечно, можно сказать, что мы там не тренировались и у себя в зале мы забрали зал, мы там поехали туда, потренировались здесь, сюда, как бы, да, как, как гостевой, но, но это как бы не оправдание абсолютно. То есть был хороший старт, хорошо играли, нужно было продолжать накатывать. Вот, но я же говорю. Рано расслабились.